Друзья, закончили мы бить нашу вагонку. Вот. Выполнили кладку из полнотелого кирпича печного. Вот. Ну, пока что она такая еще неказистая по цвету, потому что разноцветная, да. Кирпич высохнет, через пару недель будет более-менее однотонно. Вот. Установили печку, выровняли все, установили бак уже. Ну, пока что дымоход мы еще не выводили, все подготовили сюда. Вот. Вывели вот такой чугунный выход сквозной. Вот. С другой стороны тоже такой же установлен. Вот. Сложно пока что определить, как он будет работать. Сделали мы его для того, чтобы тепло у нас шло в комнату отдыха. Вот. Открываем здесь. Но по этому поводу здесь много споров. И мы будем экспериментировать с подачей воздуха. То есть откуда будет подаваться воздух, как будет подаваться воздух. Будет ли туда идти, или он будет идти обратно. Вот. Это здесь пока еще спорный вопрос. Ну, сделали. Вот. Печка Добросталь, как я говорил уже. Забили мы 60 камней, 60 килограммов камней, 60 камней вот, по кругу, 60 камней габродиабаза. Вот, а здесь пока оставили, не закладывали сверху, еще будет закладка почти до бака, до самого. Здесь мы хотим какой-нибудь камушек поблагороднее положить. Вот. Диффузор, внутренняя каменка. Там у нас будут лежать фарфоровые шары. Вот. Медная трубочка, по медной трубочке подается вода. То есть открыли, потекла водичка. Закрыли, соответственно, нет. Здесь будет установлен кран. Вот. И сверху на бак мы подведем потом водичку. Вот сюда. По стене из медных труб. Вот она, красавица, Добросталь. Вот, по поводу стены еще. Значит, прикрутили мы сначала туда на нашу обрешетку минерит. Минерит, естественно, обработали пропиточкой. Для того, чтобы наш камушек хорошо на нее сел. Глубокий грунт. Вот. И наклеили плитку терракот. Сделали затирочку швов. Вот. А в качестве облегчения себе, вот смотрите, мы взяли вот такой провод, у нас был остатки ВВГ. Мы нарезали вот такие кусочки. Вот. И вот так вот вставляли. По 2 штучки вставишь в качестве равномерности шва. Приклеиваем плиточку. Как она высыхает, эти спокойно шнурочки вытягиваются оттуда. Вот. Плитка терракот, смесь, на которую клеили клей, тоже терракот. Затирка тоже терракотовская. В общем, здесь все терракотовское. Оставили наверху небольшие зазоры, опять же, под усадку. Минерит у нас зашел. Вот я сейчас, если получится, покажу. Вот смотрите, там минерит. Видите, кусочек минерита. Минерит у нас ушел под потолочную вагонку. То есть при усадке минерит будет уходить туда. Вот. А потолок будет уже, естественно, идти к этой плитке. Поэтому мы немножечко оставили, там не пару сантиметров, там, ну, где-то, наверное, не 2, а чуть больше. Вот. А потом мы прибьем туда потолочный плинтус, и это все аккуратненько закроется. Единственное, что прибивать в этом случае нужно к потолку. Вот такая вот тема. Сейчас покажу, что у нас получилось с нашей печкой Добросталь с другой стороны.
со стороны топки. Вот такой у нас камин получился, ребята. Вот эта плитка, которую мы выводили заранее, да. Вот. И уже выполнили кладку. Смотрите, как по кладке. Вот этот лючок второй, который я говорил. Его, то есть открывать, закрывать. Мы его потом покрасим термокраской. Вот. Ну, аккуратно, неаккуратно, не знаю. Смотрите, то есть здесь с трапецией сделали, с углами. Видите? И очень хорошо сюда вписалась с рамочкой даже. Печка Добросталь. Зольничек выпилили. Видите, кирпич цельный, не с дырками. Печной, 1100 градусов держит. Вот. Зольничек открывается у нас вот таким образом. Ну, печурка наша. Опа. Добросталь. Хорошая печка. Добротно сделана. Вот. Сверху пока положили дощечку, но она пока у нас такая не закрепленная. Подумаем еще, как сделать. Может быть, изменим размеры. Нам она показалась коротковатой немножко. Хотя, в принципе, и достаточно. Вот так это все выглядит. Сверху потом здесь будет телевизор установлен. Для него розетки специально выведены. А это уже розетка, там, ну, зарядки там какие-то. Здесь диван будет, потому что потом пока свалка. Вот. Вот как-то так. Вот такой вот каминчик. И Добросталь. Ну, спасибо всем за внимание. До новых встреч.